Первое, что привело в восторг, это то, что это фильм практикум. Такое приглашение к практическому освоению, к практическому взаимодействию с аккомпанементом этой песни. И тоже так удивило, восхитило, что это приложение сразу к двум фильмам. Фильму с аккомпанементом, где была возможность поучиться читать, ощутить ритм этого события. И фильма, где мы знакомились с одной партией. И вот начинается фильм, и когда в безмолвии еще появляется черно-белая открытка, видите, все внутри просто замирает от ощущения прикосновения к чуду. Вот оно уже началось вместе с появлением, с изображением того события, куда мы приглашены отправиться в гости. И, конечно, вот все там наполнено праздником. И эти салюты счастливые. Сразу вспомнилась песня «Счастье дельфиненка». Вот это его настроение, которое он дарит своей игрой, которая была возможность поучиться благодаря игре в гостях у песни «Счастье дельфиненка». Вот именно с этим настроением счастливого ученика, гостя осваивать этот фильм-праздник. Ну, все здесь создано, чтобы порадовать. Знаете, заметила, что нотки в этом фильме, они другого цвета. Если в том они были розового и солнечного, то здесь нас встречают еще два цвета, другая осьминога. Цвет молодой зелени и сиреневый цвет. И нотки, интересно, что прозрачные такие вот, да? Цвет в них есть, но в то же время они как приглашение вот в созвучии с этим цветом, с этим состоянием входить и вливать эти чувства в исполнение. Интересно, конечно, что все оформление, вот это праздничное, радостное, оно прям дарит состояние, какой это должна быть практика, какой практике, какому состоянию приглашает фильм. И в завершении, когда появляется цветная открытка, вообще ощущение, что тебя обнимают морские герои, прям свои теплые, дружеские объятия в свой круг они принимают. Вообще восторг просто. И вот очень трепетными тонкими чувствами наполняет эта встреча с фильмом. Еще практика впереди, а такое ощущение, что как-то практика освоения, исполнения впереди, а такое ощущение, что даже просмотр фильма — это уже приглашение к практике. Вот входить в созвучие с тем состоянием счастья, праздника, благодарности, которым наполнена песня, которая просто наполняет, которым фильм.